На сегодняшний день у нас существует проект создания писанного телевидения, поскольку наш городской телеканал, который имеет соотношение 51%, является общество ограниченной ответственностью ТРК-акцент, соотношение прав громады 51% и 49% частного инвестора, который имеет опосредованное отношение к нашему местному депутату Сергею Дунаеву. Так вот, на сегодняшний момент данный телеканал практически не работает, вещает 2 часа в сутки, один час утром, 1 час вечером, и является телеканалом одного человека. Мы хотим э, осуществить проект создания громадского телевидения для того, чтобы можно было освещать не только общественную жизнь города, но и являться медийной площадкой для освещения ситуации вокруг города. Потому что на сегодняшний момент вакуум информации для нашего региона является самой большой проблемой. Нам непонятно, почему наш, наш ресурс информационный, а именно телеканал, телевышка, не используется в городской властью, не используется областной властью, потому что мы могли бы на основе наших ресурсов вещать и на сторону, которая не является оккупированной. Первомайка, Стаханов, Чача Алчевска. Ну, нам это непонятно, поэтому мы взяли на себя ответственность создания создание именно общественного телевидения в интернет-формате. Как день. думаете вот по срокам, по, по вашим возможностям, когда это может появиться? У, на, у, у нас уже есть на Маторском э, Аматорское начало. Мы уже вторую неделю выпускаем итоговые новости. Мы освещаем жизнь нашего региона э, своими силами. Есть у нас YouTube-канал, есть свой сайт, который освещает, э, ну еще и повторюсь, жизнь нашего города и региона.